Ребятки, с вами снова Полина Косик, и я только что вернулась из магазинов. Я готова вам показать покупки, которые мы совершили в Томас Мунс, Остине, Play Today, вот, и Кальцедония. Мы достаточно долго ходили по магазинам, наверное, с двух часов до... Я не знаю сейчас сколько время, извините, пожалуйста но, наверное, мы ходили до... сейчас... до... до 21.00 Вот все покупки. И там еще... И там еще не поместились покупки. Давайте начнем с Play Today. Сейчас. Вот у меня один маленький мешочек Play Today. У меня был большой. И у меня еще не все покупки. Вот в этом мешочке Play Today. Такой мешочек Play Today. Вот одежда и обувь. Маленький мешочек. Я думаю, все знают, такой магазин. Буду ложить сюда мешки. А тут мы купили в Play Today такой купальничек. Он очень красивый. Он стоил 849 рублей. Купальник для девочек. Звездочку. Такой вот герметичной упаковки. Сейчас я вам его открою. Вообще, мы... Это самый наш любимый почти магазин Play to Так, тут у нас что? У нас какой-то купальничек. Так. Извините за посторонние звуки. Моя бабушка просто ругается. Она сходится Ну, типа. Вот такой купальничек, такой вверх и такой вот вниз. Ну, обычные трусики, я думаю. Они обычные. Просто в сердце звездочку. Вс, мы долго очень покупали купальники. И нормальных купальников нигде нету. ну Есть, но они даже на взрослых нету купальников нормальных. И они сейчас такие цены попередили. Ну, у них даже вот с бляшками висят прошлогодние купальники. И они у них, ну, как бы, нормальные купальники, но ну, ужасные купальники, если честно. Эти. И они у них, они у них еще и, как сказать, ну, в общем, не суть. Они у них очень дорогие. Вот мы дальше в Play Today такие шорты. Они стоили, я уже не помню цену, я сорвала бирку уже на размер 158. Вот такие шорты желтые. И такая майка. Такая майка, я не буду закрывать. Такая майка. Блин. Вот такая. Желтая закрою. Все-таки закрою я. Вот такие. Такая маечка. То есть такая майка. Вот у нее тут, как понимаете, у нее сзади открыта. Такая майка. Дальше покупки с наверное, раскупальники пошли. Давайте кальцидонию. вот покупочка тоже маленький пакетик из кальцедония. Это тоже не купальник, он очень красивый. Я на сайте смотрела такой. Он вообще крутой. Вот. Какой он? Это арбузики. То есть, сейчас... Сейчас трусы покажу. Трусы у нас стоили... Все, в общем, это стоило пятьсот Такие трусы. Такие трусы. И вот такой супер купальничек. вот такой. Вот вообще крутые купальники у них. Вот я буду стоять. Вот такой купальник. Вот Это реально бусины Дальше покупки из Остина Вот покупки из Остина Сейчас у нас два пакета Будем по Остинам Вот такой большой пакет остина что у нас в этом пакете? Первое, что у нас здесь лежит, у нас, у нас здесь лежит, у нас здесь лежит, я очень давно хотела такую рубашку, с короткими рукавами, и вот такая. В общем, ценник у нее то есть, вот такой, но у нас еще было 1000 бонусов, у нее были бонусы, мы потратили на нее не 999, не 1000, а 700 рублей. Ну, 700 чем-то, что ли, я не помню. На ней страусы, ну, или цапля да, Цапля. Цапли на ней. Дальше еще одна мне покупочка, еще одна покупочка моя. Это такие вот шорты, шорты, шорты. Это шорты тюряка, чтобы вы удивились, что это шорты тут есть. Вот тут за что. Смотрим на бирку. Так. Тут. Так, сто процентов скоро. Сделано в Китае. Изготовлено. Это там все Китай. Нет, нет, нет. Это что -то. это что-то. Что размер 146 не разный. На ней тоже было бонусы. Не 669. А... Другая цена. Вы слышите, какой у нас ветер на улице такие вот. Я даже их померяю сейчас. Я в брусиках. ладно, не суть. Такие они. Они очень красивые, они длинные такие. И тут завязывается типа. И... и, и, так вот. и я их сниму. Конечно же, я не буду у них. Потому что ну, зачем быть в шортах? Думаю. Вот такая. У нее такой вот принт. Тоже синий. Почему все синее? Я обожаю синий цвет. А, еще вот мы купили такой лифчик под мой наряд тут, желтый. Но на него же цены нет. Мы давно купили. Если у еще есть прям покупки. Почему всегда, когда я снимаю, сосед сделал ремонт? Так. Я не могу так продолжать. Вот так такой лифчик. Типа. Это все было вот в таком пакете. И дальше. Большая пакетка. Только покупка мамы. Черный купальник. Мне он очень нравится. Сейчас вам покажу, чтобы вы понимали. Какой этот купальник? В общем такой купальник, черный, отсвечивает. Надо типа завязывать. Бантик, тут жетельки. В общем не важно. А вы уже поймете. Это верх стоил? Верх стоил? Тысяча триста? Тысяча триста. Не стоил? стоил вот такой, вниз. Вот такой вниз. так и он стоил 699 это тоже с бонусами дальше еще мамина покупка томенс не наш любимый это с мамой магазин обувь обуви вот еще стоит чек, если не потеряла. Да, я не потеряла чек. Мы оставили, потому что... И, кстати, когда я покупала из кальцидонии этот купальник, сейчас вам покажу. Ну, мы, мы выбросили чек. Ну, ладно. Мы покупали его, и там была... Был... Этот кассир, он, его тоже по нему назвали. чек. не буду показывать, где мы покупали это. Ну, ладно, Ефимова, дом 3. Вот. Потом шорты детские для девочек, 530, стоп. Это не тот чек. Значит, этот чек, он в коробке. Господи, мне коробка не поднять. Так, коробка открываем коробку что мы здесь чек здесь я надеюсь нет чека ну, первое что мы купили это такие носочки ну второе что мы купили это такие носочки такие они не одна а типа много раз вы 99 рублей стоили дальше такая мобов и вы сейчас скажете, фу, бабская обувь, фу, некрасивая обувь, фу, для бабушек обувь. Но нет, это была даже на бирке было написано, эксклюзив. Вот они. Это эксклюзивный, это настоящий крокодил. Ну, крокодила кожа, типа, ну, типа, типа, крокодил, что ли. Вот второй. Они на каблучках. Они стоили 4,263 Ну, я не знаю, но у нас еще скидка там была. И что там не там? -то. Это тоже надо купить. Хотя, коробочка. Мы же не будем их сейчас носить, правильно?

Моя отмороженная бабка. Мешочки. это, это, это. Палец, пожалуйста. Там, в общем, все покупки. В общем, кому понравилось это видео, ставьте пальцы вверх это видео будет без монтажа, потому что очень мне плохо сейчас. Голова болит. И тошнит. Сейчас буду в общем кушать. Вот и потом спать, типа, я не знаю. И монтировать его не буду, потому что плохо. Вот, в во общем, всем, всем пока!